Дали. Все. Ешь. Ты нормальный? Да. Че, вкусно, Дали? На самом деле как мясо. Андрей! Да. Замри! Ничего. А вот все. Дали, вкусно? Ну, нормально. Замри. Блядь! Андрей, замри. Ты чё, дебил, Дали, блин? Давай, давай. Ну все, прибралась. Ой, да ну в жопу. Все накрасилось, вроде готово. Пойду мусор возьму. О, хорошо настоялись. Ух ты, блядь. Да, Алис, представляешь, он такой хороший. Я ему сказал, что я устала, а он мне на ручках понес. Представляешь, такие еще остались. Алло, пацаны, вы коров когда-нибудь таскали? А я таскал. Блядь. Ой, можно и сериальчик посмотреть. Ну, понеслась! Видишь вон ту самую большую звезду? Я ее в честь тебя назвал. Видишь вон ту самую большую звезду? Я ее в честь тебя назвал. Ты что, охренел, козел? Ты ее вообще-то в честь меня называл. Господи, как же я люблю Андрея. Я буду вместе с ним всю жизнь. Я нарожаю ему кучу детей. Мы заведем кота и умрем в один день. Так, сегодня у меня Олег, завтра Игорь, а послезавтра Вите позвоню. Дорогой, я за тобой хоть на край света. Дорогая, я с тобой хоть на край света, я так сильно тебя люблю. Бам-бам. Господи, я так сильно тебя люблю, я сделаю для тебя все, что ты захочешь. Я мужик, я за прокладками не пойду. Андрей, а ты какую девушку себе хочешь? Ой, знаешь, я хочу, чтобы она была красивая. Детка, ты словно ламбо. Скини, сошу с ума, отвалить мини скини. О нет, лучше, чтобы была умная. Снова выплыли годы из мрака и шумят, как ромашковый лук. Мне припомнилось... А, Олеся. Б, баклаха пива. А нет, знаешь, хочу, чтобы у нее был милый смех. Фух, слышь, братан, ну нахер этих баб, пойдем лучше в бар. Андрей, я беременна. Андрей, я беременна! Ха, поздравляю, кто отец? Андрей, я беременна! Да, конечно. А, мне пох. Но, да. Андрей, я беременна. Ура, я буду папой! Андрей, я беременна. Ага, подожди секунду. Алло, военкомат, забирайте. Здравствуй, небо в облаках. Здравствуй, юность в сапогах. Пропадь. Андрей, я беременна. Андрей, я беременна. Я не Андрей, я Олеся. Пока-пока. Любит, не любит, любит, не любит, любит, любит. Любит.
Зай, скажи, а я у тебя первый? Ой, ну ты чего? Конечно, первый. Люблю тебя. Зай, а у тебя какой по счету? Ой, все посчитаем. Андрейка, Кирилл, Сашка. А, и Толик еще был. Ой, люблю тебя, Мико. Ангелин, нам нужно расстаться. Вау, а я пошла бухать. Ангелин, прости, нам нужно расстаться. Да блин, опять встретимся. Андрей, нам нужно расстаться. Секунду. 1700 за ужин, 2500 за кинотеатр, 3800 за вещи. Итого 9100. Ага, сейчас, только за кошельком схожу. Run. Андрей, нам нужно расстаться, ты ведешь себя как ребенок. Ну почему? Котика, зайчика, кисонька, бусинька. Давай не будем расставаться, а? Ангелин, я тебя бросаю. Андрей, ты меня бросишь, я порежу тебе вены. Андрей, нам нужно расстаться. Да и ладно, вообще пох. Ну ладно, пока. Зай, я пошутил, зая. Эдсук Шанель, Эдсук Кагуч, она круче твоей, круче всех тех сучек. Эдсук Модель, три подруги для куч, Эдсук Ша. Йоу, ребятки, всем привет! Сегодня у меня выходит новый видос, так что обязательно перейди, подпишись и поставь лайк. Всех люблю. Всем привет! Сегодня я немного не накрашена, поэтому будьте любоваться на мою половину. Девочки, всем привет! Сегодня мой котик подарил мне новый айфон. Ой, люблю его. Девчули, всем привет! Хочу познакомить вас с моим парнем. Парень мой. Мой парень! Люблю своего парня. Парень. Ну все, пока. О, привет, привет! Привет! Привет, Андрей! Привет! Здорово, братан! Здорово, вы хорошо, Господи, ездили. Понятно, некогда, кстати, что как? У меня хорошо, а я сессию закрыл. Вот, мы приехали с подругами в бар и были там. О, класс. Пока. Ну чё, бухаем? Блин, тут интернет совсем не ловит, а? Андрей, мы вообще-то в лесу. А тут деревья Wi-Fi раздают? Ну ты и дебил. Да, короче, ты костер разжигаешь, ты палатку ставишь, ты готовишь. А ты что делать будешь? Я командую. Куда ты меня привез? Ни телека, ни интернета, ни хрена, одни клещи, да говно. Ура, вы в лесу! Пойду пасу. Слышь, братан, здесь медведи есть? Есть. А волки? Есть. А змеи? Конечно. Ну нахер, я домой. Ау, люди, помогите! Андрей, ты чё орёшь? Мы, походу, заблудились. Ты чё, дебил? Мы же в парке. А, точно. Не сегодня лето, не сегодня. Андрей, а ты что так вырядился? На улице плюс 40 же. Бабушка одевала. Ха-ха, лето, птички, солнышко, бабочки. Андрей, а ты что делаешь? Зю. Играю, зю. Ну все, друган, тёлки, секс, море, бляш. Отдых! У-ху!